отлично. Приехал, ребята сразу хорошо приняли. Некоторых ребят знаю еще с прошлых команд, встречались. А так, в принципе, все отлично. Мне все нравится. Ну, сейчас Первая Лига вышла уже на другой уровень. Посмотреть даже на те команды, как Металлист, который возродился, Кривбас. И чемпионат стал намного интереснее. Да, он непредсказуемый. И... Я думаю, ну, оно не сильно уступает премьер-лиге. Поэтому мне будет интересно попробовать свои силы здесь. Ожидания, конечно, хочется э, в премьер-лигу, и мы будем делать все для этого. Поставим перед собой максимальные цели, чтобы попасть туда и показывать хороший футбол.